лошади в боксах, готовимся к старту, готовимся к старту. Там старт третьей скачки. Вижу, честь на двух листах главного завода для кобыл двух мест верховой породы на дистанцию 1000 метров. У лошади на старт, входит в первый поворот, во главе скачки Валенсия, под седлом опытнейшего мастера житей Андрея Сергеенко, остальные здесь же на втором месте Джакарда. У лошади идёт упор первые 500 метров пройдены за 33 секунды, у лошади вышли на финишную прямую, Ллагает скачки Валенсия и Джакарта. Но Валенсия отрывается. Остальные кучно за ней. И Валенсия под